Привет, это Реборн. На одном из моих последних стримов мой подписчик Майкл через донатик, за что ему огромное спасибо, просил меня посмотреть ролик у Эмеральд Виапона. Называется «Крепкая голубизна» плюс Sound Effect Version Mortal Kombat. Давайте посмотрим, надеюсь, будет что-то интересненькое. Поехали! Sound Effect Version опасно для ушей. Пизда моим ушкам. Какой же гандон этот Люкенг, да? Да. Да. Такой же, как и ты. Чё? Мне не нравится твой тон, Кунглао. А мне не нравится то, что ты мне 7 лет долг не возвращаешь, Рейдан. Опять. Я тебе уже 7 лет говорю, что верну. Что какой-то Рейден молодой, слушайте. Что ты за мразь? Вообще, куда ты эти деньги деваешь, а? Расплачиваюсь с теми, кому должен. Слушай, хули ты орешь, а? Лучше дай мне денег в долг. Действительно. Рейден, с тебя не охуевать, себя не уважать. Почему Люкейн поставил мне такого подлого напарника, как ты? Мне должно 90 лет исполниться, чтобы ты мои деньги вернул. Как вот Интересно, сколько там денег, блядь? Прикиньте, 200 рублей он до сих пор вернуть не может. тот старик, ты ему, кстати, тоже должен. Пошел он нахуй, ему деньги не нужны, он скоро тяпку откинет. Ну ты, конечно, козлище. А я в качестве расплаты его здесь закопаю. Какой ты щедрый. Не слишком круто на такой плодородной земле его закапывать? Если хочешь, и тебя закопаю вместе Не надо посыпать, лучше долго с дай. ним. Ладно, пора ужинать. Кто последний довезет эти тачки, то тухлое яйцо. Кто последний, тот тухлое яйцо? Ха! А кто первый, тот жрать будет это тухлое яйцо. Какая мерзость. Хопля! Опа! Ну что, Рейден, готов жрать тухлое яйцо? Тебя, что ли? Топечные друзьяхи, да? Какая музыка крутая. Так, это же, по-моему, из Андертоли. Аромат петрушевого чая. Слышь, дай в долг. Я этой Опять? старой кулеме денег давно торчу. Ты ему тоже денег давно торчишь. Кунглао, нахуй пошел он отсюда. Ну, пожалуйста, бабуля, я заплачу за него. Лучше уводи его, сейчас Убзера придет. Он ему тоже должен. Ты ему тоже должен? Пошли, Походу, всем должен, блядь. Работу найди, пока чел. он не пришел. Рейден, блядь! Пришел. Бам! Я тебя 7 лет искал. Субзер, А я все 7 лет был здесь. я прикрою тебя! Суки, не смотрите на моего любимого Сабзиру! Скорпион, заткни пасть! Прощай, Рейден! Кунглау, по-братски займи совсем немножко. Да нет у меня денег, Рейден. Займи ему денег, Кунглау, а А может не тебе? то! Я отхуярю его здесь! То побей меня, ты Знаешь, что? что я тебе скажу? Бей! Хуярь его! Ага. Хуярю! Ну а куда я деваться, да? Что за... А! Ой. Смотрел на моего любимого Сабзиру, я за это тебе ногу оторву! Оу! На! Фига ударил! Ресторан закрыт, Эрмак. Меня зовут Смоук! Опять прямо все забыли. Что ты пиздишь, ну псайбат, блядь? А? Ты чё? А, во как зовут Смоука, это железного. Я Смоук! Бедная бабулька. На! Зачем ты ее скинул, Кунглау? Это не я. Она мертва. Пипец, ну бабулька неплохо так дралась. Кто ее скинул? Кажется, рептилия. Нет, Что? ну псайбат. Вам не надо... Нет. драться. Охуенно. Чего я Я закурила? вас сделал колхозниками, вы почему урожай не собираете? Ты видел то поле? Ты чё, дурак? Рейден прав, что ты с нами сделал, Люкенг? Почему Скорпион влюблен в меня? Субзера, не говори так. Подожди, я Ну, в смысле, если это не так? понял, они что, голубые? Только я голубой. Сабзира. Из костюма у меня голубой, а не я. Короче, отныне вы будете решать отношения на шахматной доске.
Что угодно, лишь бы не это капустное поле. Согласен, Рейден? Нет. Если ты мне в долг дашь. Да ты задолбался своим долгом! Я тебе ща в рот дам. Ладно. Будете играть в шахматы наспор и повышать свой интеллект. Наша группа гораздо умнее этих колхозников. Ты самый лучший, Субзеро, я всецело доверяю тебе. Band of Brother. Нам нужно проявить себя так, чтобы нас запомнили. Ты вообще кто такой? Да я же говорил, меня зовут Смоук. Бедный Смоук. Закрой нахуй. Кто ты? Блять, так мне рот закрыть или говорить тебе? С кем ты разговариваешь? Конечно же с тобой, Скорпион. Тут больше никого нет. Ты понял? Тебя не существует. Мне его прям пипец жалко. Ну что ж, команда Субзеры проиграла. Субзеро. Субзеры. Теперь вы должны угостить нас петрушевым чаем, а петрушка растет О. высоко в горах. Я пойду один без Скорпиона. Но он же твой друг. Да, хотел бы иметь такого друга в жопу. Я могу Нет. с вами пойти. Убери свой пальчик от В жопу. моего Субзеры. Ты с Рейденом должны закончить собирать урожай на бесконечном поле. Если закончите. Хреновые дела, это петрушку хорошо охраняют. Такое чувство, что это музыка как из какого-нибудь фильма Джеки Чана, блин. Какой-то звук сзади услышал. Кажется, это дует ветерочек. И он должен утихнуть. Заткни. Как же я люблю петрушевый чай. А меня? А тебя нет, ты не петрушевый чай. Ты меня не любишь? Ты видишь, что нас слышат? Давай не при всех. Да ладно вам, ребята, я никому не расскажу. Справа какой-то звук. Скорпион, проверь, что там шумит. Ничего. Субзеро, все чисто. Да я вижу. Нихера, откуда ветер дует. Эй, Фига себе, блин, поднялся, красава. вы поосторожней, беспилотники тут летают. Ты же сотрешь так пальцы. Пацаны! Жесть. Скинул. Ай! Ебать! Но я думал, попал, да? Чёрт, а! Так. Ничего себе! Субзеро, что? Судя, блядь, реально по видосу, как будто бы, точнее, ну, потому что в игре происходит, как будто бы его тоже реально недолюбливают. Что не видишь, болван? Это самовар с петрушевым чаем. Фига себе, огромный, блин, на всех хватит, слушай. Отлично. Я пойду Так. сахар поищу. Здесь постоим. Что? Ты это о ком говоришь? Я здесь никого не вижу, кроме тебя. Скорпион, Бедный Смоук. он меня ненавидит. Да нет, он самый хороший и самый лучший человек. Уже нет, теперь он против вас, походу, да? Я тебе кукол, что ли, Скорпион? Как ты мог изменить мне с этим воздухом? Субзеро, это я про тебя говорил, что ты самый лучший. Я люблю тебя и хочу лизать только твою сосульку. Какая мерзость. Ты ее отлижешь в последний раз! Субзеро, нет! Сдохни, пидор! Субзеро, не надо, прощай! Прекрати! Какая дичь. Милые бронятся только тешатся. Остановись, Субзеро! Ты мерзкая потаскуха! Субзеро, я люблю тебя! Я тоже себя люблю! В этом мы, блядь, с тобой похожи, да? Ненавижу! Субзеро, остынь! Стерва! Нет, Субзеро, В другой руке! В другой руке! Пипец. Я хочу проявить себя! Отойди! Он меня не любит! Теперь я должен его убить. Как ты можешь с ним говорить, когда его не существует? Это тебя больше для меня не существует! Сдохни! Иди ко мне, любимый! Больше не спам мне на WhatsApp всякую хуйню.
Скорпион, Чё он там не оторвал? спам мне на А, WhatsApp окей. всякую хуйню. Так. Скорпион, прими мои соболезнования. Мне очень жаль, что ты потерял своего любимого Сабзира. Да нет, кто? я понял, что он не настоящий Субзера. Мгм. Настоящий Субзера другой человек. Это ты, да? Кто? Мой настоящий любимый Сабзира это ты. Блять, какая дичь. Бедный Смок, на протяжении 3 роликов, блять, его вообще ни хера не помнят. Офигенный видос получился. Спасибо большое, Эмеральд. Спасибо большое моему подписчику за просьбу. Если вам понравилась реакция, лайк, подписка, комментарий. Не забывайте прожимать бубенчики, все интересующие ссылочки в описании. С вами, как всегда, был Реборн. Спасибо за просмотр. Пока.